Всем привет, с вами Кирилл Килл. Давно не было видео, и видео будет только теперь про Барвиху КРМП. На Барвихе я купил себе квартиру, двушку, элитку. Видео снимал с начинающим ютубером Дамас. На его ссылку на канал оставлю в описании. Сейчас я покажу, какая у меня есть машина. Сейчас покажу квартиру Дамас, его игровой ник Дима Волков. Вот его квартира. Я с 08 севера. Вот моя машина. Машина стоит 4,5 ляма. За всю игру я играю уже где-то 2 недели. У меня 500 тысяч на руках. Машина 4,5 ляма и квартира двушка за 1,2. Вот ПТС машины. Недавно, вот сейчас вот буквально добавили тюрьму в Барвихе. Мы сейчас туда поедем. Вот сейчас покажу на карте, где вот тюрьму добавили. Мы сейчас туда съездим. Не знаю, открыта она сейчас или нет. Но сейчас посмотрим. Пока едем, послушайте музыку. Воу, иллюминаты на бите. Твоя сука фулов нахуй как мясо для шампура. Я ебу ее за бабки, ведь она у тебя дура. Мы работаем так много, потому что мы хотим кучу голда на запястье. Выдыхаю хвойный дым, вызываю таксу, не смотрю на ценник. Качусь модный дом, я как понедельник. Моя мама говорит, сына, ты бездельник. А мне как-то похуй, я курю растения. Я курю растения, ну и что с того? Я курю растения, а ты куришь говно. Гонконг-бонг, я курю доу-бро. Хочешь со мной, прыгай в мою ламбо. Гонконг-бонг, я курю доу-бро. Хочешь со мной, прыгай в мою ламбо. Вот мы подъезжаем к новой тюрьме. Сейчас будем смотреть, что там. Играю на 08 сервере. Блять, нахуй. Вот подъезжаем. Сейчас мы не знаем, как тут доплыть или как, может, вплавь поплывем, не знаем. Короче, мы заебались нахуй, и, короче, мы ебали на тачке в речку и доплыли вплавь. Мы уже доплыли вот до тюрьмы, мы не знаем, как пойти. Вроде, походу, нельзя пока еще зайти. Короче, мы спросили у админов, они сказали, пока что нельзя туда заходить. Ну ладно, наверное, мы закончим на этом видео. Еще раз подпишитесь на канал моего друга Дамас. Всем пока.